У нас в этом году омоложена команда. В этом году у нас тоже первый раз приехала, вот несколько лет приехала Бережинская, новое лицо. Но ее все прекрасно знают. Играла в Евролиге в прошлом году в СССР. В этом году играла в турецкой команде. Две молодые девчонки, Науменко и Гаврилюк. Еще у нас приехала девушка из, из Канады, она тоже наша украинка, она играла в юниорской сборной в 2007 году, Саша Полищук. Еще завтра приедут новые старые игроки, то есть будет и Мирчева, и Зарицкая, и Шматова. И после, после окончания сборов в Литве, игровых сборов в Литве, приедут Малашенко и Курасова. Семейные проблемы у Арины и у Арины Белцеховской и у Алена Самбурская. Вот, ну посмотрим еще надежда есть, что может подъедут. Вот, в принципе, этот состав. Из этого состава будем выбирать. Девушки будут сражаться за место в 12 которая будет играть в чемпионате за выход на чемпионат Европы. Да, в этом году у нас планировалось провести сборы в Южном, но. Ситуация есть такая, какая есть. Вот в этом году мы тренируемся в Киеве, в Кончезаске. Немножко нам с борцами. Мы соприкасаемся на тренировках, а это проблематично убирать маты. И нам поэтому, благодаря действиям федерации, нам сделали, положили паркет. То есть этот зал полностью в нашем распоряжении. Вот. Прекрасное большое помещение. Вентиляция есть, так что работает. В принципе, это только практически для нас, когда у нас есть время, наше время, мы сюда никто больше не заходит. Вознюк Сергей Иванович, мы уже работали с ним третий год, работаем. И новое лицо это новое, может быть, старое новое лицо. Это Холопо Владимир Михайлович, который ну, семикратный чемпион. Украины по баскетболу, сборник Украины, 10 лет работал как тренер, как высшей, так и суперлиги. Вот и в этом году он будет отвечать за физподготовку в основном. И вот такой вот наш состав на сегодняшний день тоже будем э, привлекать э, мальчика. Валентина Федоровича, мы играем на выезде. Я не знаю, почему не могли приехать, если, я уже говорил, если политики приезжают в иностран... западные государства, почему не приезжают в команды, тем более, все на сегодняшний момент поддержать нас. Но тоже с другой стороны их можно понять. Вот, то, что показывается в телевидении, естественно, им, им, они боятся. Но с другой стороны, мне кажется, могли бы все-таки поддержать нас, приехать. Что касается нашей команды, естественно, наши болельщики, наши стены совсем, совсем это как шестой игрок. Вот, мы очень сильно рассчитывали, тем более в сегодняшней ситуации, наверняка у нас бы была большая поддержка. Вот, но ну, так решила ФИБА, значит, мы должны подстраиваться под их правила. Мы будем играть на выезде, ну что, будем сражаться, понятно. Намного легче дома и стены помогают, тем не менее, будем сражаться. И Финляндия, в Германии, и в Черногории. В прошлом году Финляндия играла с Польшей в одной группе, и Польша еле-еле выиграла две игры. И с Финляндией очень тяжелые игры были. Это было год назад. Финляндия прогрессирует. В Германии. С Германией мы играли два года назад была омоложена полностью команда, пару америк... темно кожих игроков было. Вот, они уже тогда начинали идти вперед. То есть эти команды будут очень серьезные, тем более играть у них дома. Черногорию мы все знаем, но с другой стороны, я думаю, что в этом году у нас будет побольше, более мобильная команда. Вот, то есть мы поставим, я думаю, на, сделаем упор на физику прежде всего и на жесткую игру на всей площадке, агрессивную игру и как в защите, так и агрессивную игру в нападении. 12 числа мы вылетаем в Вильнюс, потом мы едем в Дрюсгенька, это там мы, у нас будет такой ми играющий мини-сбор, скажем так. Проводим две тренировки, на следующий день мы едем в Паневежес, играем в Паневежес со сборной Литвы, играем товарищеский матч. И 17 числа, потом у нас два дня тренировочные, 17 числа мы играем еще одну игру уже в Дрискунте. Вот, это такой у нас, скажем, такой играющий мини-сбор. Потом у нас на 23-25 были запланированы игры со сборной России. По понятным причинам они отложены. И сейчас мы ищем, это было в последний момент сделано, сейчас мы ищем спаринг партнеров Тяжело, конечно, найти, но еще у нас есть два варианта, может быть, что-то получится. И последний турнир 28-31 мая мы играем в Бельгии с командами Италии, Голландии и Бельгии. И уже 8 числа первая игра, 8 июня первая игра со сборной Финляндии в Финляндии.